Друзья мои, сегодня 28-е, на улице дождик хороший. Надеюсь, что в этом году хоть грибы будут, подосиновики, подобабки, зеленки по зеленке, потом осенью. Может, мне удастся по состоянию здоровья добраться до леса, хоть там походить полчасика, пособирать этих грибов. И потом приготовить их, пожарить или грибовницу сварить и сдоволиться. Сегодня я хотел с вами еще поговорить на философскую тему. У костра сидя, на улице 14 градусов, у меня вот сейчас вот тепленько, коленки греет, вот они, коленки греются. Ну, потому что на улице был, там сделал, чтобы нормальная вода с крыши по трубам шла в водоем. Что дождю пропадать? Это раз. А сижу, и слово, хорошее слово, любить. Любить костер. Любить даже тот дождь прохладный, который сейчас на улице при температуре плюс 14 градусов. Любить все, жизнь. Любить костер. Любить какую-то пищу. Слово «любить». Это есть чувство, которое выражает наш мозг на позитивном настрое. Мозг – это очень чувствительный организм, и сразу же, можно сказать, музыкальный, но это я утрирую немножко, музыкальный, на положительное или отрицательное чего-то. Так вот, костер положительное, любить положительное. И слово «люба» у славян было святым. И женщин звали Люба, Любаша, Любомира и так далее. Поэтому мне любо с вами беседовать, любо от вас получать комментарии, любо то, что вы задаете мне вопросы. Буду сегодня опять отвечать на те вопросы, которые задали в последние дни.